Всем привет, дорогие друзья! В моих руках находится сироп от кашля, называется Геделикс. Вот, замечательная упаковочка, Геделикс. Все оригинал, без спирта и без сахара, потому что нам нельзя спирт, нам не нужен сахар в крови. Вот. Ну что ж, мы приступим к анбоксингу. Как вы можете заметить, у меня как раз кашель, поэтому проверим его на прочность. Не кашель, а лекарство, препарат. Что мы видим в коробке? Мы видим инструкцию к применению. Тут довольно-таки все хорошо пояснено, наверное. Мне кажется, можно сделать вот так вот, чтобы меня было лучше видно. Так, ну тут, в общем-то, обычные всякие штучки, ничего интересного. Можете купить и прочитать. 300 рублей это хорошая цена для этого препарата. Ну что ж, смотрим дальше. Такая вот замечательная ложечка, 5 миллилитров. 5 миллилитров. Тут все разделено. Вот есть деление. Вот тут написано 5 миллилитров. Если можете увидеть. Скорее всего, нет. Вот. Ну что ж, самое главное, это вот сама бутылочка. Выполнена в очень хорошем стиле. Очень приятно на ощущение, на самом деле. Мы ее опробуем, друзья. Мы ее открываем. Открывается она просто. Пахнет она травами. Для меня очень приятными. Да, неплохо. Ну что ж. Мы наливаем, дорогие друзья. Куда не пролить. Так. Вот мы налили почти до краев. У него у сиропа цвет такой зеленоватый. Что ж, мы пьем. Приятно, приятно. И в горло сразу смягчает. Понятно, что сразу оно не вылечит. Но то, что я только что налил, это просто одна капелька. Просто капелька. Замечательное лекарство. В общем-то, весь вот он анбоксинг препарата Геделикс, сироп от кашля. Покупайте во всех аптеках страны. Чтобы вылечиться, понадобится капля. Ебой. Антихайп.